Порядок надо наводить. Со всей этой пятой колонны внутри страны. Внимательно надо смотреть и на подозрительные лица, и на подозрительные предложения, и на подозрительные автомобили, которые э, каким-то образом оказались у чего-то подъезда. Это дает э, вопросы, касающиеся начала СПО, которые обсуждались совсем-совсем ну, закрытым кругом. Почему? Ведь жители Киева радостно аплодировали смертям русских. Если Армения не обращается за помощью, как ей помочь? Мы вас поддерживаем. Конечно. Так может, вы хотя бы обратитесь? Да жесточайшим образом разбираться внутри страны. Чтобы не было этого хождения беспилотников, случайно всплывающих в операции Паутина. Это тоже надо очень жестко пресекать. Привет, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в эфире YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд російської антипропаганди. У росіян Дуже поганий настрій. Чорні лебеді кружляють хай не над Москвою, але над столицями їхніх союзників та друзів. І це, звісно, впливає і на те, наскільки Росія може відчувати себе впевненою у цьому світі. Про все розкажу по черзі. Ви ж тим часом не забувайте підтримувати наш випуск, залишати свій лайк, підписуватися канал Курбанова Лайф. Ну і звісно, коментувати, почути і побачити. Я вважаю так, дивитись безкінечно можна буквально на кілька речей. Перше, це звісно, як дохнуть росіяни, як горить друге російське ВПК, і звісно, як росіяни зраджують своїх союзників. Це саме до теми настроїв у Москві. кидати та зраджувати, зраджувати та кидати це національна скрепа росіян. Вони плювали на своїх. Ми це побачили під час СВО. А що вже казати про чужих? Ще теплий в пам'яті спогад, як росіяни кинули свого дружочка Асада. І нічого не змогли зробити, коли в Сирії повалили його владу. Ну а тепер, значить, така собі деміношка падає, і інший братський режим до Росії, звісно, в Ірані. І чим закінчиться ця війна на близькому сході геть не важлива. суть в тому, що тут проявилась і слабкість Росії як партнера і зрадницька натура, де своя шкура, звісно, цінніша та важливіша, де зброя російська, тобто ППО, не спрацювали, де немає пропозиції надіслати додаткові літаки, ракети, надати будь-яку допомогу, бо у самої Росії нічого зайвого немає. У самих дупагола залишиться, і цю зраду чудово усвідомлюють і Іран. І будуть це пам'ятати, ой як довго Соловйов і інша пропаганда буквально згоріли від того, як, наприклад, посол Ірану в Росії поводив в пині по обличчю в буквальному сенсі самими тряпками та вказавши на те, що Росія їх не підтримує. Він написав дуже коротенький пост, що іранський народ ніколи не забуде, хто був із ними в ці часи і хто віддав перевагу без діяльності. От вам і світ автократів, де дружба тільки до тих пір, поки біда не приходить до самих злочинців. Тож цікаво. А з ким же в кінці залишиться сама Росія? При цьому уважає Корану, От Северної Корея, Корейська Народно-Демократична Республіка, бойці спецназу в Курській губернії, воюючи з нами плечом в плечу, показуючи героїзм, високу вивчку, дисципліну. Сейчас, после визита секретаря Совета Безопасности Сергея Кожугетовича Шойгу, пять тысяч строителей военных, тысяча саперов, и я думаю, это только начало. Сестра лидера Корейской народно Демократической Республики сказала, что мы в одном окопе. И так и оказалось. Да, Иран подвергается сейчас совершенно неоправданной и абсолютно подлой политики давления и военной агрессии со стороны коллективного Запада. Это не только Израиль. Израиль это острие, ну примерно как Украина в случае против нас НАТО. Но, извините, в Сирии, где, где оказались иранские войска и иранские прокси? Умыли руки? Все же началось. Ну, давайте смотреть. Когда Иран в результате выборов приходит к власти. Люди, которые думают, что с Западом можно договориться. Может быть, поэтому не оказалась статьи, которая была бы принципиально важна для обеспечения защиты? Да, по некоторым данным, якобы Иран оказал нам помощь в поставке чего-то кого-то. Бесплатно, что ли? Вот просто взяли и бесплатно. Что, в полном ассортименте, что ли? Спасибо большое. Военно-техническое сотрудничество или какое... Нет вопросов. Является ли это основанием для оказания помощи? Да мы готовы! Но даже с Арменией, с которой у нас договор о ДКБ. Но если Армения не обращается за помощью, как ей помочь? Ни одного раза Армения не обратилась ни к России, ни к ДКБ с помощью оказать с просьбой оказать военную помощь. Ни одного раза. Там что Туркола была другая задача, все отдать. И его, кстати, правительство соросят. Если вы хотите, чтобы вам, Ирану, которому мы очень уважаем, но помним очень разные страницы нашей совместной истории, мы вас поддерживаем. Конечно. Так может, вы хотя бы обратитесь? Поэтому те, которые сейчас бьются в истерике и кричат, что мы должны немедленно вступиться, простой вопрос. Может к нам хотя бы кто-то обратиться? Я вам нагадаю, що між Іраном та Росією підписаний такий собі договір про співпрацю і навіть захист підтримку, якщо на одну із країн нападуть. Але виявляється, тепер допомагати не треба, бо іранці не звертаються по допомогу. Звісно, через центральний пропагандистський канал може і ні, бо його розбомбили. А от під Килимну і кулуарно має сумнівів, що звертається. Ну а Росія каже: попрацюємо ми такими собі посередниками. Тож, ось друг в біді, і ніхто із Росії не поспішає заступитися. Відповідно, Росія розуміє, що і зараз, ну принаймні, в тилу вони сам на самий ніхто не захистить, і від цього ще цікавіше спостерігати, як росіяни пижаться, душаться, щось викручують із себе на четвертому році повномасштабної війни. Погрожуючи українцям тотальним знищенням. А, типу, після тих ночей, які ми переживаємо, ми все ще вас боїмося. При тому, що самі виступають на боці Ірану, типу, захищаючи владу Аятол, а самі хочуть вчинити, так як Ізраїль із Тегераном. Тобто, ви що, аплодуєте тим, хто напав на вашого дружочка? Бо тільки росіяни забувають, що наявність бомб та ракет це не запорука перемоги, бо ракети є і в Росії, і в Ірані. І що? Хто першим святкує перемогу? А от інша справа, це як ми і Ізраїль, до прикладу, провели свою операцію по типу Павутина. Як СБУ та Масад дістаємо своїх ворогів на ворожих територіях? Діставали, діставати будемо. Можете скільки завгодно бити по СБУ, втрат в нас не буде. Все СБУ давним-давно на території Росії. Можете полювати на Буданова та ГУР, всі розвідники в районі Курщини. Але хто зараз особливо має очікувати? Так це звісно Єрасімов, бо в нас є дуже багато перемог. А от ліквідації голови генштабу ще не було. смотреть и на подозрительные лица, и на подозрительные предложения, и на подозрительные автомобили, которые э, каким-то образом оказались у чего-то подъезда. Я вот действительно призываю к проявлению бдительности. Что-то Украины придется, наверное, совершать, чтобы действительно каким-то образом а возвращаться. Может уже Земли. Ну после того, что сделал Израиль, вы знаете, я ну, в общем не проблемы. знаю, какие теперь существуют здесь. Ну, а сдержки. почему, например, тигера можно стирать с лица Земли? их ну? а Киев нельзя. Можешь мне это объяснить? Ну, так потому что там хорошие, а там плохие. А, ну, вы же ну, понимаете да, да, прекрасно, да, да. как это все происходит. Вот, а, при Почему, этом... например, вот можно взрывать, да, и затапливать улицы Тегерана, а плотину так... киевскую нельзя. А теле телестанция, да, это вот. Просто мне реально, почему? Ведь жители Киева радостно аплодировали смертям русских. Они... они же от счастья, у них же такой праздник был. Все опросы показывают, как хорошо им Зеленским, как они его поддерживают. Ціапроси об этом. Поэтому дочь, що розкажу. Всі партизани покиньте І... города. Города на снісіння. То як же боротися із агентами Києва, які знаходяться на території Російської Федерації, як вичислити малюковців? Як від'єднати буданівців? Правильно, треба відновити смертну кару, перестріляти, перевішати росіян, дозволити без суда та слідства їх страчувати. Ось що пропонує той самий Соловйов. Ем, я тільки прошу, ви не підкажете, де саме ми, всі наші глядачі YouTube каналу Курбанова Лайф, можемо проголосувати за це рішення. Та ми ж дико його підтримаємо. Порядок треба наводить. Как можна? Ви що? Нельзя? можна, як же? Квартирки там остались. Байдіт, що по квартиркам прилетить? Все. Пришло время, когда надо жесточайшим образом разбираться внутри страны, чтобы не было этого хождения беспилотников, случайно всплывающих в операции паутина. Это тоже надо очень жестко пресекать. Очень жестко. Вести смертную казнь. Сажать очень жестко за дискредитацию власти. За выкладывание видеофото, где куда что упало. Десять лет давать минимум. Первые три таких і все. Подрыв шкафа – смертная казнь. Бросив бутилку, смертная казнь. Попитався диверсию на железной дороге – смертная казнь. Взагалі, це біда якась. Навала. Це просто прокляття з цими зрадниками. Вони по периметру оточили Російську Федерацію, і тепер ніхто не знає, що із ними робити. Виявляється, що Росія ніяк і не може досягти жодних успіхів в СВО знову через тотальну зраду. Не через недолугість, непрофесійність, застарілість армії та озброєння, не через корупцію, та не через відсутність сучасних технологій, а головне не тому, що війна в принципі несправедлива. А отже, і самі СВОшники воюють не за родину, а за бабло, а тому, що на кожному квадратному метрі по зраднику, що зливають всі плани російського генштабу. Це що, Єрасімов там допомагає? Що його колись був проукраїнським зрадником? Чи просто в Росії абсолютно імпотентні спецслужби, які дали можливість втекти всім планам, ну зокрема, і про наступ у 22-му році? А може у світі, а точно є ж супутники, що займаються розвідкою? Зрадники, це звісно ж теж факт, і не секрет, що під час наступу на Київщину ФСБ із великим задоволенням зливали нам координати російських колон, але все одно російська пропаганда купає не там, адже одними зливами. Триваты такую российскую орду Николаевна вышло. Речь усилий Збройных сил Украины, а не у слабкости СВОшники. О том, что новый начальник Генштаба Ирана уничтожен. Я задаюсь вопросом, как это возможно вообще? Но это, вернее так, это невозможно без глобального предательства внутри системы. Правда ведь? И просто вот он, да. и у меня одно с другим как-то не складывается. Вокруг измена, трусости и обман. Только вот это приходит на ум. Но мы через такое тоже проходили, да? Вы про начало специальной военной операции, потому что там, ну как уже и сейчас можно сделать вывод, тоже много было разного предательства. Вот я надеюсь, что предатели вычислены, и с ними произошло что-то нехорошее. Ну, просто потому что подозрительным образом Украина о многом знала. Тогда, в феврале 2024 -го года. И еще вопрос: откуда же тогда о планах о начале специальной военной операции знал Блумберг, который написал об этом в декабре 2022 -го года. Тоже вопрос, правда ведь, да? Да, к сожалению, такое. Я, например, участвую в очень закрытом совещании. На следующий день. Буквально на следующий день журналист иностранного агентства мне звонит и задает вопросы, касающиеся начала СПО, которые обсуждались ну, совсем-совсем закрытом кругу. И задает вопросы, о которых, ну, в общем-то, никто не должен знать. Да, такое вы правильно, такое говорите. Иностранный журналист звонил, уточните, пожалуйста. А вы можете порыться, есть в интернете. Тогда звонили, спрашивали о начале слова, о моем и так далее. Обязательно Потрясающе. Под, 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 под Киевом, да. да. Вокруг измена, то у обман. По... Опять. Да, да, да. да. да, да. Дивовижно. Бесконечно жить 22-м роком, когда в 25-м у России больше, чем достаточно своих проблем носом. Адже, нарешті. Нарешті, друзі, ми поцілили у головну скрєпу Росії. От тепер, браття та сестри, і справді є шанс на повстання в Росії, на революцію, на акції протесту. Бо ми забрали у росіян найцінніше та найголовніше бухло баяршнік. Ось, заради чого народжуються, живуть і помирають росіяни, біленька водочка та півко. І все це стає недоступним для росіян через атаки українських дронів. Я вже не знаю, чи ставили сили оборони перед собою саме таку мету вдарити по бухлу. але супутні втрати просто таки вражають. Коротше, під час повітряної тривоги в Росії вже давно гасять інтернет, повільний зв'язок. Абсолютно все. Ну, правильно, коли немає працюючих систем протиповітряної оборони, краще просто збивати дрони відсутністю зв'язку. Так, от, без інтернету не працюють і каси в магазинах, а без каз ту саму оковиту і не отпускают. Тоже Россия в жалобе. п'яниги готовят Майдан. А у вас карта, да? Да у меня наличные, ну, у меня на вас. А ват, да. Угольный, а что это пробивается? Еще никогда СВО не было так близко к реализации своих целей и планов. Но и пока в одном регионе только-только задумываются о революции и повстании, а главное о том, что пора завязывать с СВО, а иначе, ну не отменять же синьку, в других российских регионах уже раскладывают палатки. Жители Башкирии обратились к военному преступнику Путину из-за потенциальной угрозы экоциду. Володя лично должен остановить то, на что дал разрешение, то есть промышленную разработку важного хребта Кирктыктау. По их словам, проект угрожает, по словам местных, экологии региона и может даже привести к загрязнению рек и уничтожению природных ландшафтов. Я, правда, когда это увидела, услышала, подумала, какие смешные, наивные люди. Я вас прошу. Путин ваш регион пустил первым, одним из первых под нож. И большинство мужиков за задвухсочено на СВО. Он обворовывает регион. Ему глубоко плевать, что там будет с экологией, вы все просто самый дешевый ресурс. Надо будет вырубать, уничтожить, закопать в асфальт. Все это будет сделано. Вы лучше переходите сразу к плану Б. Ну, там, где революция, восстание и свержение власти. Понавите нам. У нас за Урале большая проблема. У нас на горе Карптотал хотят открыть бог, горно обогатительный комбинат. Хотят открыть, сделать карьер. Эти горы, эти леса не тронутые. Там нет большой реки. Там есть только начало родники, начало рек. Малый Кизил и большой Кизил. Если там откроют гок, карьер, все леса, все наши леса загубят. Леса, это наш кислород. Вы у нас были, были на Горнаушке металл металлурге. Мы там катались. Вы знаете, вы видели нашу природу. Это уникальное место. Это жемчужина Башкирии. Жемчужина Урала. Жемчужина Зауралья. Если откроет Бог, все реки загрязнятся. Все подземные, все воды Секают наши озера. Там подряд три озера лежит. Если Бог, вот, вот, откроем, загрязнятся эти озера, превратятся в болото. И люди, и не только вот, мы, а район. Ваше был У нас все, весь Магнитогорск, вот, Чили. 4... Да я вас прошу. В свое время Путин сказал, да весь мир в труху. Ну что ему та башкирия? Хотя проблем хватает и в других национальных республиках. Алтай, вставай! Алтай, вставай! И как там не подумала, что стану амбассадором движения за свободу национальных республик России. Но пока Путин пошел собирать исконно русские земли в чужую страну, в Украину, а по пути несколько раз растерял все свое войско, и теперь русских мальчиков мы вынуждены буквально оптом распихивать по черным пакетам, в его доме творится что-то неладное. Национальные республики понемногу начинают бунтовать, и Алтай присоединяется тоже. Правда, там все еще, конечно, бунтуют на коленях, с листочком в руках, записывая видеообращение. Но это же уже что-то, они же уж как бы находят, есть у них голос или нету. Жители Алтая провели одиночные пикеты против муниципальной реформы. Их поддержали и даже депутаты, при том, что их могут лишить мандатов. Пикеты были посвящены введению одноуровневой системы местного самоуправления. Если проще говорить, то регион не хочет, чтобы им управляли фактически из Москвы. Где Москва, а где Алтай? Местные хотят, чтобы власть оставалась на местах в республике. Не хотят, чтобы их окончательно полномочия были сломаны через колено. Только кажется, что Алтай слишком далеко от Москвы. И они не знают, что у Пыни так не бывает. Все, все до единого региона должны подчиняться ему и быть в рабовладельчестве. Но ну, а иначе начнутся репрессии. Депутаты Государственного собрания Элкур Алтай, Республики Алтай. Мы депутаты Совета депутатов Устьканского района Аймаха. Обращаемся к вам от имени жителей Устьканского района по вопросу реализации федерального закона от 20 марта 2025 года, номер 33, об общих принципах организации местного самоуправления в единой системе публичной власти на территории Республики Алтай. Период с 9 по 11 июня 2025 года администрации Усть-Канского района с участием депутатов Государственного собрания Эл-Куралтай Республики Алтай и депутатов районного совета были проведены сходы граждан по разъяснению положений указанного закона. По итогам сходов граждан 9 из 11 сельских поселений граждане высказались против введения одноуровневой системы муниципальной власти на территории Устиканского района Республики Алтай. Просим не принимать представленный проект закона Республики Алтай об отдельных вопросах организации местного самоуправления в Республике Алтай и признании утратившими в силу некоторых законодательных актов Республики Алтай, так как в нем отражена только одна позиция по ведению одноуровневой системы власти на территории Республики Алтай. Предлагаем направить указанный проект закона на доработку и включить в него положение о сохранении двухуровневой системы организации местного самоуправления, согласно пункту статьи 9 33 федерального закона об общих принципах организации местного самоуправления в единой системе публичной власти. А также, уважаемый Андрей Анатольевич, мы, депутаты, обращаемся к вам, что необходимо кадровые вопросы. Розсматривать ісключите на границях Республіки Алтай, без привлечення спеціаліста із других регіонів. Нічого собі, виявляйте собі, Путін як почує, як дізнається, що люди проти і виступають за те, щоб скасувати рішення. Та він, звісно ж, він почує, зрозуміє і все зробить. Зробить по-своєму. Але саме для того. Аби вогнище національних протестів не розгоралось, аби полум'я, не дай Боже, не перекидалось на інші регіони, аби Росія не просто не знали правду про все те, що відбувається в Росії, і в них під носом, в Росії і прийняли єдине можливе рішення для себе, тобто перекрити увесь доступ правдивої інформації ізвн'я. Часткове перекриття соціальних мереж. Це було перше рішення. Далі закриття всіх опозиційних медіа. І остання вишенька на торці це, звісно, уповільнення Ютубу. А тепер. Коли в Росії не лишилось альтернативи нічого, що дивитися чим користуватися, фактично російські чиновники так щиро, наче діти тішаться, кажуть, що національні платформи тепер в Росії номер один за популярністю. Та ви що ви ще забороніть, наприклад, возити до Росії іноземний туалетний папір і пишаєтеся тим, що росіяни обирають лопухі. сервисов ВК, он подрос, у него 93 миллиона э, на сегодняшний день. На втором месте Рутюб с 80 миллионами, а ютюб на третьем месте с 78. И я считаю, что вот тут не надо говорить, это государство, там режим заблокировал. Вот я, когда работал в Роскомнадзоре, я помню с, какой, э, с каким вниманием Google, Google относился к сети кэширующих серверов, которые находился на территории Российской Федерации. После начала специальной военной операции Google просто наплевал на российских пользователей, кэширующие сервера перестали обновляться, сеть перестала расти, реклама для авторов пропала, но вы сами все это прекрасно знаете. И результат налицо, то есть лидирующий сервис находится на третьем месте, но находится в тренде падения. Ми ж, друзі, надзвичайно цінуємо свободу слова. Ми цінуємо правду і завжди за те, аби поширювати наш контент всіма просторами Ютубу. Тож не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбан Валайф. Коментуйте, почути і побачене. І звісно, пам'ятайте, що ви можете фінансово підтримати розвиток youtube канал Курбанова Лайф і всю нашу команду. Всі реквізити ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф і шукайте всю інформацію на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!